Здравствуйте! Приветствую вас! Приветствую вас! Как вы, дядя? О, у вас такой интересный акцент. Такой интересный акцент. Ну просто хотел узнать, как ваши дела? Нормально, как ваши. Нормально, как ваши. Ну, более-менее пойдет. А, откуда вы? А, откуда вы? Я из Таджикистана Вы таджик? Вы таджик? Да. Ну мне написано Россия. У меня написано, ну, у меня написано Опять ну, меня Россия. Обманула, Опять меня Ну, да? вместе обманул. Не, мы сейчас просто в России, короче. А, этом... работаете, наверное, а, на раз. На да, на да, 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 да. А да. кем работаете? А кем Русским. Русским? Мы поуром работаем. Вы готовить умеете? Вы готовить умеете? Да. Хотите вас на корабль Хотите Я вас на корабль возьму, служить. А вы на корабле, да? Ну, я распределяю, ну, я распределяю служащих. Служащих. Командую, а, так сказать. Да. Командую, так сказать. Вошел во а вкус. -а -а. Я пришел во вкус знателя, командую. командую. Понятно. Хотите на корабль? Хотите на корабль? Я вам конечно, самый хорошо. лучший, Я корабль, вам Черноморского лучший флота корабль Черноморского флота, Черноморского флота подыщу. Флота У вас паспорт есть наш? Хорошо. У вас паспорт есть наш? А, ваш паспорт нужен, да? Для этого? Ну, российский, конечно. Ну, российский, конечно. Ну, российский пока нет, но сдавали еще. Видно, жертву пока получили. Можем ускорить этот процесс, если хотите. Будете, этот коком, Будете коком, коком на крейсере Москва. На крейсере Москва. Приветствую! Привет. Знаете ли. Э ну, всяко лучше. Блин, опять вот это вот. Я думал, вы специально прячете, чтобы не показывать мне свое оголенное тело. А вы меня начинаете вот это соблазнять. Вы откуда? Из Узбекистана. Откуда? Узбекистана. Из Узбекистана. Вы из Узбекистана. А почему же у меня показывает. А вы... почему же у меня показывает Россия? Да? Почему же у меня показывает Россия? А что, откуда область? Да, я, я, я из города героя Белгород. Белгород. Зна, знаете такой город? Да, знаю. Я 7 лет живу там, в Вы не, жили не в Белгороде был, не 7 лет, могу да? Я Сюмен. Тюмен, Рязан, Умс, Омский, Поносила вас по Россиюшке, матушке, поносила. А что ж так, почему? Чего же вы так беспрестанно перемещались по матушке России? Дом не могли свой найти. Я там работал 7 лет. А кем вы работали? На стройке, на шахе, такси. Россию, значит, отстраивали, да? Поднимали Россию с колен. А Путин говорит, это я, я. А Оказывается, это вы. Вот негодяй. Все свои, все, все при, приписал себе все достижения ваши. Сволочь. Нехорошо. Нехорошо. Не по-людски это. Вы Россию отстраивали, поднимали с колен, а Путин говорит, это я. Обманывает. Или вы меня обманываете? А вы где работаете? В армии служу. Армия служил? Да. Военный какой? По-моему, ну стойте, я, я сам, например, нашел, по-моему, полковник. Ну почти генерал. Генерал? Ну, похож, вообще-то я думаю, генерал. Ну, чуть-чуть. Ты молодой, чем генерал. Молодой генерал. Так иногда бывает. Я просто очень героический генерал. Я 400-500 метров точно попадаем из Калашников. Я в Узбекистане служил. Так кому а нужен я... тут калашников? Пашу. Кому нужна эта вот лопата, как у нас говорят? 500 метров Калашников точно попадет. Так кто месте? такой Калашников? Ну, кто такой Калашников? Понимаешь, сержант Калашников – мародер и вор. Присвоил себе чужое изобретение, на весь мир прославил. Мы его за это расстреляли, если ты не знаешь. Ну, орден сначала звание Героя Советского Союза присвоили. Ну, у нас это часто бывает. Вспомни, там, Тухачевский, Блюхер. Ну, сначала знание героя, а потом подвал расстрельный. Ужас, ужас, знаешь ли. Боюсь и меня так. Разжалуют, отберут у меня все мои звезды генеральские. Отправят на фронт. Ой, надоело все это, надоело. А еще Узбекистан освобождать. Освободишь вместо меня Узбекистан? Ты же уже Россию с колен поднял. Может, займешься? Хорошо. Ладно, брат. Согласен. Хорошо. Значит, я тебя сообщу. Когда будем освобождать, я тебя сообщу. Давай. Друзі, долучаємось до наших зборів. Я бачу, що підтримка праці в нас трошки існує. 200 гривень на підтримку праці, за що я вдячний. Дякую, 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 дякую. Але головне наше завдання це підтримка українського війська. Будь ласка, друзі, не залишайтесь байдужими. Всі реквізити ви бачите. Якщо це робите на PayPal, робіть позначку на ЗСУ або на Ступу, якщо для армії. Будь ласка, не проходьте, мима можливості зберегти життя українським військовим. Саме це головне наше завдання. О, здорово. Ну, здорово, здорово. Здоров. О, Сразу видно мужик. Ну, не женщина же я, в конце концов. Кто первое скажет, что это девочка? Mm -hmm. Пусть первым бросит от меня камень. Почему вы в форме американских сидите? Американец я. Ну, а, американец хорошо по-русски разговаривать. Я родом-то родом из Советского Союза. черт ж мне плохо-то по-русски разговаривать? Нет. Не, ну просто родом Советского Союза. А говоришь, что что американец. Ну, американец, гражданин Америки, американец. Это же логично. А в каком возрасте ты теперь ехал? Да, в юном совсем, знаете ли, в столь юном возрасте, что Советский Союз практически не помню. Я как только -то уехал, он сразу-то и развалился. Наверное, без меня не выдержал. Наверное, да. В августе 91-го покинул я родину, матушку, и сразу же вот это вот ГКЧП, знаете ли, Горбачев, Хельсин... И все, и пошло, посыпалось всех чертовой матери. Это на моих плечах, очевидно, держалось молодых офицерских. И как там в Америке жизнь? Ну всяко лучше, чем в Белгороде у меня было, и чем сейчас в Белгороде, так точно. А в каком вы городе живете? Я жил, жил в Белгороде. Сейчас, а сейчас, сейчас, в, сейчас в Киеве. Новый американский военный. Учу солдат, да, учу тактики, стратегии наступ... наступательных действий. Ну, вы очень серьезный человек. Ну, почему бы нет, конечно. Надо же защищать свободу. А кто же еще это может делать, как не человек, родившийся на территории этой страны, бывший СССР? Распался в свое время СССР без меня? не сохранили, не сберегли. Не дай бог сейчас. Ну, они дегенерады. Им что не кажи, они в уста верят. Они хворят просто. Хотел пропуск, перепустку хотел им показать. Пентагон. Не встиг. Текли. Боятся американских генералов, мабуть. Дуже бояться американських генералів. Nice. Мені здається, друзі, це донат на підтримку каналу. Не, не випрошую, це добровільно. Не добровільно це підтримка армії, це обов'язково. А підтримка каналу добровільна. О, фішинг почався.